Приветствую всех на своем канале, дорогие мои. Сегодня у нас на календаре 5 июня 2024 года по-прежнему. Я сделала для вас уже сегодня два видео. Одно на этом канале, другое на моем втором канале. Кто не знает, ссылочка на него в прикрепленном комментарии. Называется канал Таро Прогнозы с Ларисой Логиновой. Соскучились уже за моими обычными повседневными раскладами, поэтому, дорогие мои, очень хочется, как раньше, делать то, что делала раньше, да? Стучит, гремит. Это 100% скоро произойдет в считанные дни. Это то, что очень-очень быстро сбываемое, дорогие мои. 4 королевы, 4 варианта, и мы с вами приступаем. Поможет мне эту тему раскрыть сегодня колода Танец Шамана. У меня спрашивали по поводу этой колоды, много новеньких зашло, я бы сказала, до 1020, наверное, человек, да, поэтому, кто спрашивал, я не могу всего уследить. На этом канале есть видео, как короткий обзор, так и полная презентация, да, презентация этой колоды Сергеем Логиновым в доме Булгакова в Киеве в 2018 году. Поэтому, пожалуйста, кому интересно, заходите, смотрите. Кто хочет попасть на личные консультации, в прикрепленном комментарии вообще вся информация, дорогие мои. Там и плейлисты, собранные в одно место, расклады по военно-политического характера, очевидного, невероятного. Повторюсь еще раз. Тема очевидного, невероятного только через донаты. Согласовываете со мной тему, донатите, тогда я делаю. По-другому пока что не будет. Во всяком случае, в обозримом будущем. Итак, мои хорошие. Позиция номер 1. И королева чаш, стихия воды. Ну, давайте посмотрим, что же 100%, что уже на пороге, да, какое событие на пороге, событие или это известие, или что покажут карты. И у кого-то из вас это 100% произойдет в очень скором будущем. Так. Такс. Ну, ничего себе, сейчас, секундочку. Это очень-очень скоро произойдет. Смотрите, кто-то из вашей семьи, мужчина. Мужчина, в общем-то, может быть вашим сыном, братом, мужем, племянником. То есть это либо кровное родство, либо ваш непосредственно муж. Да? Вот так. Он сейчас на расстоянии от вас. Честно говоря, будет для вас получено очень важное известие. Вы получите очень важное известие, принесет и осветит это вам некий мужчина, не молодой мужчина, либо мужчина в чине, в ранге, в должности, да, вот так вот. Ну вот мне хочется сказать шокирующее какое-то известие, которое буквально перемешает все в голове. Одолеет жуткий страх. Страх будет шириться. При этом, при всем, могу сказать, что вы не будете говорить своим близким. То есть карты показывают, я пока застыла в неподвижности и домашним, либо близким людям не говорю. Если есть ребенок, я могла бы, похоже, что есть, я бы сказала, что скроете это известие, не будете говорить даже от самого ребенка. Как будто бы будете чувствовать, что что-то не так. Вот что-то, вот мне хочется сказать, что-то вас напугает. Вот какое-то известие об этом мужчине вас напугает. И здесь, дорогие мои, буквально, вот смотрите, в считанные дни
И тогда я уже говорила бы, вот получите в считанные дни, и буквально незадолго после этого, ну вот вы получаете известие издалека. Я бы говорила, что это как видеозвонок или разговор в эфире, вот так вот хочется сказать. Даже если, то есть то, почему вы будете общаться, это выглядит как ну, видеосообщение, что ли, вот так хочется сказать. Говорить и видеть, да, если читать буквально. Дорогие мои, сердце будет рваться на части, но вы успокоитесь. Вот придете в равновесие. Знаете, мне это напоминает, когда что-то страшное скажут о человеке, с которым ничего не произошло на самом деле. Либо кто-то что-то преувеличит, либо это будет не по адресу сказано. Ну вот что-то такое, но вы будете в ужасе в какой-то момент, а потом попустит. Так ваша близкая родня и не узнает о том сообщении, которое принесет вам император, да, вот мужчина, который показан по картам. Но в любом случае вот этот шок вы переживете. Этот шок вы переживете. Знаете, я бы сказала, что шок шоком, но у вас все равно вот в этом ступоре просматривается надежда. Не может быть, потому что не может быть. Вот вы как будто бы чувствовать будете, где-то интуитивно, на подкорочке мозга вы будете чувствовать, с ним этого произойти не может. Но вот как-то так показали карты. Слава Богу, то, что хорошо заканчивается, девочки мои. Ну-ка. Трудится на расстоянии, да, трудится на расстоянии от вас. Ну вот вы либо мать, либо жена, либо, вот я же говорю, либо, ну вот так вот проигрывается. Девочки, здесь все уравновесится, просто вас испугают. Вот я бы сказала, что вас испугают. Кстати, мужчина может носить форму, может работать за рулем постоянно, да, вот тут мне карты показывают, человек, который может быть в движении, да, то есть человек, который за рулем в дальней дороге какой-то, и он как бы работает так. Вот поэтому, девочки, вот тут будет, не вижу его, а мне такое сообщают. Не знаю, кто этот император, но от жезлового вашего потом придет известие, вы пообщаетесь, и карта спокойствия, и комфорта, и уравновесия. Знаете, тепло на сердце, спокойно на душе. Вот так вот хочется сказать. Но от эмоций, которые получите, отходить будете. Отходить будете долго. Вот так показали карты мне, позицию номер 1. Двоечка. Кто загадал вторую позицию, либо выбрал себя земной стихией, давайте посмотрим. Стучит, гремит. Это 100% скоро у кого-то из вас произойдет. Но здесь я с предвкушением, да, закончу расклад. Я его, правда, еще не начала, но вот просто здесь, знаете, как незаконченная история. Но события, о которых я буду сейчас говорить, они как бы совсем-совсем близко. Здесь, дорогие мои, новое знакомство. Причем я говорила бы о короле чаш, который... вот мне он таким рисковым идет.
Он мне идет рисковым по карте. Не так рисковатым, как рисковым. Человек либо спортом каким-то занимается, от каскадерных каких-то искусств до, может быть, быстрой езды, да, но вот мне больше хочется говорить спорт. То есть что-то, что несет опасность, да, здоровью, жизни и так далее. Одинокий мужчина, я не знаю, где вы с ним познакомитесь, вообще карты показывают участвовать в состязаниях, давненько мне такого не падало, но я могу сказать, что либо его просто описывают карты, либо вы будете присутствовать где-то на каких-то соревнованиях, что ли, уж я не знаю, зрителем ли вы будете или как, знакомство произойдет именно так. Причем мужчина, знаете, вот с высоты птичьего полета очень легко подойдет к вопросу знакомства. Почему? Потому что, вот, знаете, мне таки хочется сказать, как виртуозно я делаю какие-то упражнения, да, или какие-то движения в своей жизни, связанные с его родом деятельности, так искусно я могу подойти к тебе. И знаю, что если я этого захочу, то это сбудется. Да? Вот тут такая самонадеянность где-то проходит. Как по маслу пройдет знакомство, девочки, почувствуете себя очень даже в своей тарелке. Знаете, то ли мне карты показывают мысль, хорошо бы, чтобы это был моим мужем, да, вот так вот, либо, ну вот у вас мысль какая-то такая будет. Либо намек, я не думаю, что он с первого раза вам что-то будет говорить о официальности отношений, либо еще как-то, но у меня карта показывает, тут может быть другое, тут может быть, если вы не совсем свободна, да, не совсем свободна, но испытываете, например, одиночество в браке, вот так вот еще может быть, влюбилась замужняя, могу прочитать по карте, ну, как вариант. И, девоньки, очень сложный выбор перед вами станет. Смотрите, ну мне вообще хочется сказать, поехали со мной. Но здесь слишком быстро все это происходит. Вот просто такое настойчивое, поехали со мной. Ну вот поехали, твоя жизнь совершенно кардинально изменится, поехали со мной. Будет у вас постелька, будет любовная связь, девочки, с этим человеком. И его приглашение в союз, от которого сложно будет отказаться. Но здесь именно призыв в союзе к дорогу, вместе в дорогу, да, вот так вот я читаю, причем куда-то далеко. Может быть, речь будет идти, поехали в турне, я буду где-то что-то, да, вот я не знаю, если это действительно спорт какой-то. Либо карты мне пытаются показать, поедем, посмотришь, где я нахожусь, где я живу и так далее. Девочки, я вам могу сказать, что вы откажетесь от этого предложения. Во-первых, все очень быстро будет происходить. То есть такое впечатление, что он торопится, такое впечатление, что он ненадолго в ваших краях и пытается объять необъятное. Будет отказ с вашей стороны, вы как проигнорите этот зазыв, да, но, девоньки, вот я, глядя на карту, могу сказать, это не конец, продолжение этой истории будет, потому что с этим человеком вы еще увидитесь. Я не буду докладывать карты, потому что у нас с вами задача ближайшего, самого кратчайшего будущего, что 100% произойдет знакомство и так, как я вам описала. Но вот то, что касается, как у нас с ним сложится или встретимся мы еще, это уже тема как бы другого расклада. Вот так показали мне карты эту позицию. Позиция номер 3. Кто загадал троечку, либо выбрал себя мечевой. Стихия воздуха. Стучит, гремит. Это 100% скоро произойдет, буквально в считанные дни, недели.
Здесь отложится какая-то поездка, девочки. Здесь отложится какая-то поездка. Честно говоря, нехороший расклад. Для кого-то проиграется. Не обессудьте, я обязана читать все, что падает. Потому что мы говорим о раскладе Таро, а не о какой-то сказке «Спокойной ночи, малыши». Да? То есть здесь как бы, к сожалению, должна сказать. Смотрите. Должна быть какая-то поездка. Это может быть турне, это может быть какой-то переезд, который отменится, отложится, какое-то новое место. Тут может проиграться либо дорога туда, где вы никогда не были. Вы должны будете ехать, либо карты показывают перемещение, да, я должна переехать на новое место жительства, либо я должна перейти, может быть, поездка с трудоустройством новым, но в любом случае в какое-то новое место. Поездка в те края, где вы не были, да, что-то новое. И как бы тут уже все на мази. Но пойдет не так, как вы рассчитываете. Смотрите, у меня по карте уход из жизни некого мужчины. Мне он падает пентаклевый. Причем, ну, я бы сказала, либо он под наблюдением врачей, либо, потому что здесь показана болезнь. Вообще болезнь очень, я попытаюсь сейчас сказать, вот когда вот сгореть от болезни и быстро, здесь может быть что-то сродни инсульта или быстро стаял, да, вот так вот хочется сказать. Умрет он ночью в присутствии человека, который за ним ухаживает, врач это, или карты мне пытаются показать мужчину, который за ним ухаживает, но в любом случае, либо будет рядом с ним, но здесь человек болен. Утрата по болезни, читаю я по карте, да, вот быстрая в ночи, причем здесь как приступ. Эта ситуация может быть, когда человек уснул и не проснулся, приступ ночью, да, вот так вот может показаться, проиграться по карте, и вот испугаться не успел, мне хочется сказать. Испугаться не успел. Помощь, которая будет оказана будет недостаточно, либо не своевременно, не знаю, остался бы жив человек, мне просто как-то странно показывают в какой-то степени либо халатность врача, либо почему-то его, вот именно его показали, да, но человек как бы уйдет из жизни быстро, да, вот так вот. Но человек болен. Я могла бы предположить, что это кто-то из вашей родни. Почему? Потому что человек находится под наблюдением, либо он уже лежит в больнице, потому что карта выложилась таким краем, гадаем на самое короткое будущее. Знаете, когда вы уже вроде бы практически готовы к тому, что это может произойти, но ждете это, ну, вообще кощунство, конечно, говорить вот такие фразы, но я не знаю, как по-другому прочитать. Ну вот как будто бы ожидается позже, да, то есть еще поживет, вот так вот. Нет, пойдет иначе, не так, как планировалось, да, не так, как думается, вот так бы я сказала. И отложится вот эта вот поездка в связи с трудностями, с которыми нужно будет заниматься, стараться, кому-то помогать, если это ваши родственники, либо брать на себя ответственность за похороны, может быть, еще за что-то. Но здесь как бы вот эти сложности, они усложняют, да, ну, не дают невозможность, то есть остается только в мечтах, да, в мыслях поездка, которая отложится. Знаете, здесь вообще
буду говорить с вами откровенно, складывается такое впечатление, что сама поездка может быть рисковая, пан или пропал, да? Но вот эта вот не сложившаяся поездка, она может как бы нигилировать, полностью отменить возможность ехать туда второй раз. Вот слово «отложить» проигрывается весьма-весьма слабенько. Не хотелось бы сказать, нужно проскочить сейчас, иначе потом не получится. Отложить в долгий ящик, я так думаю, что там не выйдет зацепиться, вот не получается вот с той поездкой, которую вы запланировали, да, то есть как-то пойдет не так. Такое впечатление, что ехать надо срочно, либо прямо сейчас. Вот что-то там в связи с этой заминкой, давайте скажем так, нехорошо пойдет. Поэтому я говорю, не очень положительный расклад у кого-то проиграется, но мы с вами смотрим на жизнь, а в жизни не все так радужно, как нам хотелось бы, дорогие мои. Вот так проигралась позиция номер 3. И позиция номер 4. Королева жезлов, стихия огня. Это 100% у кого-то из вас произойдет в считанные дни. Девочки, что-то у вас зависло, у кого-то из вас что-то зависло. Продажа, мне хочется сказать. Продажа. Смотрите, здесь может проиграться только две вещи. Либо это жилье, то есть недвижимость, давайте скажем так, либо это авто. Вот либо-либо, причем здесь зависшая ситуация, и мне хочется, то есть это выглядит как имущество в виде либо машины, ну, транспорта личного, либо это касается непосредственно какой-то недвижимости, да, как я уже сказала. Смотрите, с большим трудом, правда, здесь выскакивает какой-то новый, мне хочется сказать, клиент. Будет спор финансовый по этому поводу. Здесь просто чистое везение. Через посредника, говорю сразу, человек впялится, хочу это иметь. Все это будет очень неожиданно, как, знаете, влюбиться, привязаться, привязаться, вот знаете, вот понравилось, хочу это, да, вот так вот выглядит. И здесь будет финансовый спор. В принципе, уйдет за приличные деньги, не показывают мне карты, карты торга падают, но туда-сюда, да, шалтай-болтай, вот так вот. Но здесь как бы каждый будет стоять на своем, не знаю, карты показывают большие деньги, не маленькие деньги, то есть приличные деньги. Будет ли уступка или нет, карты не показали, но через какого-то посредника будет назначена сделка. И полюбовно решится вопрос. Мне хотелось бы сказать, что как-то перекручиваться здесь что-то будет. Вот что за перекрутка, понять мне очень сложно по этому раскладу. Но здесь с пылу с жару. Пришел, увидел и влюбился. Вот так. Покупателем будет мужчина. Может быть военный, может быть, который работает с металлом, может быть человек, который постоянно за рулем, и ему действительно понравится то, что зависло, и вы не можете продать. Но, смотрите, продажа с большим скрипом, продажа с большой
с большим напрягом, вот как будто бы не можете избавиться, не можете продать. И вдруг выстреливает вот этот человек, и через посредника решается вопрос. Вот таким получился у нас этот расклад. Сейчас я еще доложу. Это вообще считано, это вообще хорошая сделка. То, что уже, собственно, похоронили даже, что это продастся, да, то есть надежды похоронили, по сути дела, но буквально выстреливает, мне хочется сказать, буквально выстреливает. Девоньки, кому-то очень повезет, кому-то очень повезет по этому раскладу, мои хорошие. Вот такие у нас сегодня получились 4 позиции. Кто не знает, на втором моем канале Таро прогнозы с Ларисой Логиновой я сделала для вас сегодня один расклад, хотела 2, но у нас очень неспокойно за окном. Сегодня 2 здесь, 1 там. Ссылочка на канал второй в прикрепленном комментарии, вам там проще будет искать. А я говорю вам пока-пока, до скорой встречи.